Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале LongSwim. Тема сегодняшнего видео – как найти единомышленников через колесо жизненного баланса LongSwim. Тема поиска единомышленников обсуждается во многих плейлистах, во многих видео вы найдете различные инструменты, различные методики, как найти единомышленников. И только колесо жизненного баланса LongSwim предлагает вам целую методику, которая чем-то похожа на таблицу Менделеева, поэтому устраивайтесь поудобнее, нажимайте кнопку «Поделиться». Не забывайте ставить лайк этому видео. Не забывайте пересылать это видео всем своим друзьям и знакомым. Итак, тема сегодняшнего видео – как найти единомышленников через колесо жизненного баланса LongSwim. Колесо жизненного баланса LongSwim имеет миссию стремление к личному и профессиональному долголетию, и поэтому, кроме визуальной оценки того, что у нас творится в каждой из 8 сфер, мы еще имеем необходимые цифры для того, чтобы приложить какие-то свои усилия для достижения своих целей, это приоритет. И второе, при достижении своих целей мы ориентируемся на гармонию, то есть на очень плавное и экологичное взаимодействие между сферами и очень экологическое взаимоотношение с окружающими нас людьми. Итак, для того, чтобы измерить удовлетворенность результатом, в колесе жизненного баланса применяются такое понятие, как оценка своих состояний. Если вы находитесь в одном из состояний, всегда рекомендую вам находиться в состоянии 8-10. В состоянии 8-10 вы в каждой сфере достигаете максимального результата, и если у вас есть какой-то спланированный план, то как правило, все идет согласно вашему плану в той же самой последовательности, с привлечением единомышленников, подрядчиков и с минимумом затраты своих собственных сил. Если вы находитесь в состоянии 0,4, то есть состояние низкой энергетики, когда у вас много эмоций и мало принятых решений, вы тогда в реализации своих планов ориентируетесь только на собственные силы, вы ориентируетесь на принцип «я сам, я сама», все сделаю в одиночку или сделаю только в одиночку, и такой результат, он тоже есть приемлемый, но на первоначальном этапе те, кто практикует колесо жизненного баланса, они уже стараются от состояния 0,4 перейти к состоянию 4,8. Состояние 4,8 удовлетворенность результатом гораздо выше. То есть мы используем уже больше рациональный канал, выгодно, невыгодно. Мне это больше выгодно, потом уже выгодно окружающим. То есть вы не забывайте про свои цели, не забывайте про свои личные границы. И таким образом через колесо жизненного баланса у вас есть в наличии все инструментарии, которые вы можете контролировать визуально, как свои собственные результаты, так и понимание взаимодействия с окружающими. Итак, как находить единомышленников? Прежде всего ставим цель. Единомышленники нам нужны для того, чтобы наше ближайшее окружение, которое находится рядом со сферой семья и отношения, рядом с нами в ближайшем круге и в частном контакте находились единомышленники, то есть те люди, которые разделяют наши жизненные ценности. Жизненные ценности мы формируем в сфере духовный рост и творчество. Если мы понимаем, что наши сформулированные цели, принципы откликаются нашим единомышленникам, мы чувствуем себя комфортно, это меньшая затрата сил, это больше концентрация на совместных действиях и меньше времени вы тратите на отстаивание своей позиции, на то, что необходимо объяснить, почему так и так далее. Итак, для того, чтобы находить единомышленников, мы в колесе жизненного баланса LongSwim ставим конкретные цели. Конкретные цели мы ставим в ноябре. И когда мы эти конкретные цели ставим в ноябре, у нас есть еще период декабрь, когда эти совместные цели мы можем обсудить с нашими единомышленниками, как правило, это друзья, родственники, родные и близкие, получаем от них обратную связь, что им нравится, где-то они предлагают свои улучшения, где-то предлагают свою помощь, и таким образом мы за 1 месяц постановки целей в ноябре понимаем предел нашей амбициозности. Еще раз напоминаю, что в колесе жизненного баланса LongSwim одна из целей должна быть грандиозная, которая позволяет нам выходить за нашу зону комфорта, которая позволяет нам тянуться на максимум своих профессиональных способностей для того, чтобы мы получили новый опыт, новые знания. И грандиозная цель, она помогает нам мобилизоваться, помогает нам сконцентрироваться. И таким образом, когда мы ставим приоритет на грандиозные цели, у нас меньше времени уходит на рутину, потому что рутина по себе нужная вещь, но в этой нужной вещи мы тратим очень много сил, потому что там непропорциональное соотношение
затраченного времени, полученного результата и, соответственно, очень маленькая удовлетворенность. Теперь, какие инструменты есть для того, чтобы находить единомышленников? В колесе жизненного баланса LongSwim, в отличие от других методологий, все наши социальные контакты, они построены вокруг сферы друзья и окружение, и это имеет одно огромное преимущество. Мы, анализируя эту сферу, можем четко понимать, как у нас выстроены взаимоотношения с родными и близкими, мамой, папой, дедушками, бабушками, своими собственными детьми. Еще раз напомню, что в колесе жизненного баланса дети у нас тоже находятся в сфере друзья и окружение. Это сделано для того, чтобы по мере того, как они уже вырастут, через 10, 15, 20 лет, вы уже будете с ними взаимодействовать как с отдельной экосистемой, у них будут свои семьи, там, свои дети, ваши внуки, и таким образом нет вот этого перехода, когда нужно там из одной сферы кого-то переносить в другую сферу. Все здесь имеет как бы свой смысл. Как найти единомышленников? То есть, в первую очередь, мы задаемся вопрос, какая у нас цель. Ваша цель по колесу жизненного баланса LongSwim – это приоритет на ваши личные цели. Далее идет приоритет на цели совместные с вашими единомышленниками. Чаще всего среди ваших целей около 50 или 30% времени будут занимать ваши профессиональные цели, потому что работа у вас среди недели занимает 5 рабочих дней, 2 дня у вас выходных, соответственно, при таком распределении времени у вас уже большинство задач, они будут вокруг ваших профессиональных целей. Это ваш профессиональный рост, рост ваш как эксперта, рост вашей экспертизы за пределами страны на уровне международном. Как здесь находить единомышленников? Для того, чтобы находить единомышленников, вам нужно понять, какие сферы помогают вам находить единомышленников. Есть сфера личностный рост, это сфера, где вы проходите обучение, и вы в сфере личностный рост сначала получаете знания, это состояние 0,4, и отдаете знания, это состояние 8-10. То есть вы начинаете со сферы, когда вы 0,4, когда вы получаете знания, и после того, как вы получаете знания, вы уже на каком-то промежутке вашей жизни или на каком-то возрастном промежутке начинаете делиться своими знаниями. Может, у вас просто педагогический талант, либо вы просто чего-то достигли такого уникального, где у вас появилось искреннее желание с этим поделиться. И здесь в сфере личностного роста у вас появляются единомышленники, те друзья, которые вам помогают развить вашу идею, которые поддерживают вашу идею. Естественно, у вас будут оппоненты, которые будут сомневаться в вашем теоретическом выборе, в ваших практических каких-то навыках, но это такая вот нормальная конкуренция, на то она и сфера личностный рост, чтобы вы уже или представили убедительные доказательства, или просто сказали, вот у меня это работает, дайте обратную связь, что у вас не работает, я могу предложить какие-то усилия, чтобы у вас это тоже заработало. Следующая сфера, через которую мы можем находить единомышленников, и одна из самых важных, это сфера яркой жизни. В сфере яркой жизни идет планирование времени, правильный баланс распределения времени на работу, отдых, новые впечатления. И, собственно говоря, в сфере яркой жизни мы получаем общее впечатление счастья от всей жизни. Бывают такие ситуации, когда у вас сфера семья и отношения не проработана, вы пытаетесь строить отношения, но вы еще не пришли к состоянию семьи. Таким образом, колесо жизненного баланса LongSwim представляет вам собранную в одном месте систему ценностей, которую вы можете дополнять какими-то своими элементами. Тех, у кого есть своя история успеха, как вы достигли чего-то в жизни, пожалуйста, напишите в комментариях. Если вы считаете, что какой-то инструмент или какой-то спикер, какой-то эксперт будет полезным, тоже пишите в комментариях. Я уже предлагаю вам 2 работающих инструмента, как найти единомышленников в колесе жизненного баланса LongSwim. Первое, мы ищем людей с похожими целями, то есть вы проанализировали свое колесо жизненного баланса, поняли, с каким состоянием вы стартуете, ставите между собой цели. В колесе жизненного баланса LongSwim вы ставите цели самостоятельно, сами их формулируете. По мере того, как вы их реализовываете, можете уточнять цели, передвигать сроки, ставить более амбициозные цели. Следующий момент. Вы ищете людей с похожими интересами. Похожие интересы у нас расположены в сфере духовного роста и творчества. Это тема хобби.
И таким образом у нас появляются в каждой сфере свои сообщества, где мы можем искать единомышленников. У нас всего, скажем так, 8 сфер, и в каждой из этих сфер у нас есть свои единомышленники. В сфере яркой жизни у нас есть единомышленники по отдыху, одинаковые места отдыха, одинаковое понимание, как нужно отдыхать. В сфере духовный рост и творчество – это наши единомышленники по хобби. Соответственно, у этих единомышленников есть похожие цели, то есть вы участвуете в каких-то соревнованиях, или это просто ваше уникальное хобби только для посвященных. Следующие единомышленники есть у нас в сфере карьеры и бизнес. Здесь это ваши профессиональные коллеги. Старайтесь находить коллег за рубежом, с которыми вам интересно общаться. В первую очередь находите тех единомышленников, которые будут являться для вас примером, чтобы вы тянулись за ними, чтобы вам было это хорошо и удобно с точки зрения роста вас как эксперта. Сфера деньги – это взаимодействие с инвесторами, с теми людьми, которые очень ценят вашу репутацию. Сфера личностного роста – это сфера обучения 2 раза в год. Не забывайте, что у вас есть замечательный повод найти единомышленников. Сфера здоровья и спорт – это все, что связано с вашим здоровьем. Спорт, соревнования – это прекрасная возможность познакомиться. И таким образом в колесе жизненного баланса LongSwim вы никогда не замыкаетесь на какой-то узкий круг интересов, вам всегда есть возможность выбрать единомышленников, которые вас вдохновляют. Среди единомышленников вам рекомендую искать людей с состоянием 8-10 или состоянием 4-8. То есть 4-8, у кого нужно поучиться конкретным действиям, состояние 8-10, чья энергетика вас вдохновляет. Итак, подводим итоги сегодняшнего видео. Как найти единомышленников через колесо жизненного баланса LongSwim. Первое и самое главное – ставьте свои цели. У вас 8 сфер, в каждой из сфер вы ставите цели, и по этим целям ищете единомышленников. Следующий момент – у вас есть 8 сфер, соответственно, есть 8 сообществ, и в этих 8 сообществах вы ищете людей с похожими интересами. То есть это определенные жизненные принципы, когда вам не нужно что-то объяснять, кого-то вдохновлять. Это люди, которые легко соглашаются на совместные действия, которые вас вдохновляют, которые тянут вас вверх. Тем, кто смотрел это видео, всем желаю хорошего дня, прекрасного настроения. Те, кто автомобилисты, пожалуйста, напишите, что вам в этом видео понравилось, что вас вдохновило. Обязательно ставьте лайки. Не забывайте нажимать кнопочку «Поделиться». У вас все получится. Я в вас верю.